На конкурс «Дети читают стихи» Расул Гамзатов. Нас 20 миллионов. От неизвестных и до знаменитых, сразить которых годы не вольны. Нас 20 миллионов незабытых, убитых, не вернувшихся с войны. Нет, не исчезли мы в кромешном дыме, где путь, как на вершину, был не прям. Еще мы женам с ним все молодыми, и мальчиками с ним все матерям. А в День Победы сходим с пьедесталов, и свет, покуда в окнах не погас, мы все, от рядовых до генералов, находимся незримо среди вас. Есть военный печальный день начальный, а в этот день вы радостно пьяны, пьет колокол над нами поминали, и гул венчальный льется смешно. Мы не забыли с вековыми снами, и всякий раз у вечного огня вам долг велит советоваться с нами, как бы в раздумье голову клоня. И пусть не покидает вас забота знать волю не вернувшихся с войны, и перед награждением кого-то, и перед осуждением вины. Все то, что мы в окопах защищали, ведь возвращали, кинувшись в прорыв, беречь и защищать мы завещали, единственные жизни положив. Как на медалях после нас отлиты, мы все перед отечеством равны. Нас 20 миллионов незабытых, убитых, не вернувшихся с войны. Ты в облаках зияешь, храм наскальный, в любом часу от солнца до луны. Бьет колокол над нами поминальный, и гул венчальный льется свыше. И хоть списали нас военкоматом, то недругу придется взять в расчет, что в бой пойдут и мертвые солдаты, когда живых тревога будет. Будь отвратима, адова година, но мы готовы на передовой воскреснуть вновь, погибнуть до едино, чтоб не погиб там ни один живой. И вы должны, о многом беспокоясь, пред злом ни шагу не подавшись спять, на нашу незапятанную совесть достойное равнение держать. Живите долго, правильно живите, стремясь весь мир к собратству сопричесть. И никакой из наций не хулите, храня в зените собственную честь. Каких имен нет на могильных плитах? Их всех племен оставили сыны. Нас 20 миллионов незабытых, убитых, не вернувшихся с войны. Падучих звезд мерцает зов сигнальный, а ветки их плакучих склонены. Бьет колокол над нами поминальным, и гул венчальный бьется с вышиной.